книгу «Пират». Остановился. Так, целый Рим. Прочитал. Так, Великие братья читал. Вот, как Фрэнсис Дрейк стал пиратом, королевой. Фрэнсис Дрейк родился в 1540 году, неподалеку от английского порта города. Это я уже читал. Вот. Да. Как проходили кругосветный рейд Дрейка. Дрейк не заставил долго себя упрашивать. Его планы были столь же дерзкие, сколь и смены. На этот раз он решил напасть на него. Поздравляющих и... Блин, не хочу читать. Только не... Ладно уже, пойду вылью. Шорох. Вот из подоконника. Да нет, вроде никого нету. Странно все это как-то. Вроде никого. Не продаж. Его планы были столь же дерзкие, сколь из... Что это такое? Вроде никого. Ладно, не буду читать книгу. Я лучше музыку послушаю. Настроение черный, на губах помада цвет ликерный. Она на черном стиле, она так чувствует себя богиней. Тело как Ламборгини, я, выходя из дома, выбрал черный цвет. Все мои сучки любят черный цвет. Все мои машины строго черный цвет. Все моя банда любит черный цвет. Я выбираю брюнеток хоть и не против блондинок, но их брюнеток хоть и не против блондинок, но их всегда напоследок. Рокерские джинсы, черная кожа, это принцип. Светит камень на мизинце, мы на черных конях принцы. Окей, окей, окей. Я люблю белое, желтое, золото. Что бы делать такого? Что-то делать прям. Ладно, пойду что-нибудь придумаю.